уйти в чудесное приключение. Не каждый день бывает это, иногда встречает новый мир нас. Воспарим мы дружно в облака, вслед за тем, кто знает путь всегда. только Он объединит нас вместе. Любовью делясь чудесной, по ветру скользя, мы знаем, дружба не прервется вечно. Мы парим все с собой. После того, как Иесада помог очень многим птицам, вся стая отдыхала. Обычно после таких важных событий Иесаду нужно было какое-то время побыть одному. Поэтому он отправился в пустыню, а мы планировали наш обратный путь к Кипарису. Давайте в небо, пока не стемнело. Хорошая идея! Я боюсь темноты. В ней плохо видно, а я люблю, когда все видно. Не бойся, Том, все будет хорошо. Конечно, если будет луна, то я смогу видеть. Хватит языком трепать, пора взлетать. Он еще больше нервничает, чем пескарь среди акул. Был прекрасный день для того, чтобы лететь, парить и скользить по ветру. В такой день хорошо быть птицей. Очень скоро погода начала меняться. Небо потемнело, подул резкий ветер. Больше никаких уроков полетов на сегодня. Ein, zwei, drei, vier. Матиас? Матиас, ты где? Прости, мама. Все машу и машу крыльями, но остаюсь на одном месте. Так оно и есть. Этот ветер круче, чем рагу из червяков в солнечный день. Если будем держать курс, то сможем попасть на тот берег. Не смогу, я очень устал. Ветер слишком сильный. Нужно найти место для приземления. Мы посреди озера. Как насчет приводнения? Можно было бы, но я не умею плавать. Я тоже. И я. Для меня даже проблема принять птичью ванну. Смотрите, как насчет вон того островка? Летим к нему! Иесада приземлился в пустыне и вновь стал изучать писание древнего мудреца. Не бойся, ибо я с тобою. Не смущайся, я укреплю тебя и помогу тебе. Так. Ты мог бы сейчас сделать очень много хороших и полезных дел, а вместо этого сидишь здесь и читаешь этот древний свиток. Мудрость лучше глупости, как и свет лучше тьмы. Ну вот ты опять. Говоришь цитатами, но это пустая трата времени. Это лишь твое мнение. Кто знает, какие неприятности сейчас у твоих друзей. Честно говоря, даже не знаю, кто из нас поступает глупее. Я, разговаривая с тобой, или ты, слушая меня. Ни один воробей не упадет без ведома моего отца. Загадка.
Загадки, загадки, загадки. Я уже устал от твоих постоянных загадок. Это не остров! Это просто большое старое бревно. Я больше не могу махать крыльями. Попробуем вот что. Джейкоб, не могли бы вы сесть на оба конца бревна, чтобы его уравновесить? Можем попробовать. Осторожно! Эти волны больше, чем гигантская тыква во время сбора урожая. Ты сказал тыква или ты куда? О, вот еще одна волна! Вода такая холодная. И мокрая. Нам всем необходимо отвлечься, чтобы не думать об опасности. Когда я была маленькой и чего-то боялась, мама пела мне одну песню. Изменчив этот мир, и бурям нет конца. Ты можешь быть неуязвим, лишь веру ты сохраняй. Когда в сомнении ты веру лишь сохрани. И когда шторм взлететь нет сил, лишь веру ты сохрани. Вера силы дает, если ты устал, смело лети вперед. Шторм пройдет стороной, не бойся его, просто веру ты храни. Просто веру ты храни. Но как сильна вера твоя, верой живу, движет тобой, силы дает, верой живу. Трудно в пути, верь и иди, верой живу. Это прекрасная песня, Мэгги. Спасибо. Да, и мне уже стало лучше. Да, и мне тоже. Но посмотрите на эту волну. Она огромная. Ой, нужно убираться отсюда. Вот только нам некуда. Держитесь крепче! Все целы? Целое. Понятие очень-очень относительное. Меня что-то держит за лапку. Это я, извини. Еще одна! Держись за меня, приятель! Эй, что это там? Надеюсь, не очередная волна. Если так, то нам конец. Это что, призрак? Это Иесада. Он идет по воде. Зачем ему ходить по воде? Наверное, это легче, чем летать в такую погоду. Иесада, иди сюда! Не нужно бояться. Не знаю, как можно не бояться. Иди ко мне, Рокки. Идти по воде? Да, иди. Имей веру. Ну ладно, я иду. Я и не знал, что голуби и бюльбюли могут ходить по воде. Они не могут. У них даже нет перепончатых лап. Но как же тогда Иесада и Рокки ходят по воде? Верой. Это чудо. Так и знал, что ты это скажешь.
На помощь! Спаси меня! Рокки, почему ты засомневался? Ничего себе! Это было еще более удивительно, чем калибри, летящие задом против ветра. Ты скажешь или мне сказать? Давай ты. Это чудо! Я-то думал, что не попались. Как он это делает? Ничего, скоро будет смена прилива, и все почувствуют на себе мой гнев. Живее, Матиас. Иду, мама. На этот раз я взлечу. Мой малыш! Ой! О, Матиас. Я думаю, что точно взлечу. Уже скоро, мой утенок. Имей веру. На следующее утро нас переполняло чувство счастья и веры. Страшно было мне ветер и дождь. Через шторм ты меня проведешь. Это чудеса! Чудные дела, чудеса, Я дрожал, когда в бурю попал. Ты меня в свои крылья взял. Это чудеса. Чудеса, я знаю, все возможно мне с тобой. Лишь с тобой, да-да, чудеса, да. Знаю я, что все возможно мне с тобой. Лишь с тобой, да-да, чудеса, да. Все могу я с тобой. Мы должны жить верой, а не зрением. Мы верим в тебя, Иесуда. Мы отдали все, что у нас было, чтобы быть с тобой. И даже то, чего у нас не было. Поэтому мы всем рассказываем твой девиз. Любой, кто имеет веру, сделает то же, что и я, и сделает даже больше. Вот это уже кое-что. За одну ночь и один день мы узнали так много. Мы никогда не должны забывать, что все возможно с верой. Имей веру. Я лечу! Я лечу! Я правда лечу! Ура! Я лечу, лечу, лечу! Я лечу! Поверь, и ты увидишь, как с верой взлетишь. Мультфильм дублирован студией «Эммануил». Роли озвучивания: Андрей Вельколик, Анастасия Зиновенко, Юрий Коваленко, Максим Кондратюк, Николай Лазовский, Дмитрий Нежельский, Наталья Романько. Песни исполняли Яна Перетятько и Анастасия Зиновенко. Перевод Игорь Рыжиков. Звукорежиссер Ярослав Микитин. Монтаж Людмила Горячева. Режиссер дубляжа Николай Лазовский. Исполнительный продюсер Наталья Кузьменко.